І завдяки Олександру Володимировичу, завдяки, може, і мені, я так трошки нагавнув, але себе, ми цей проєкт розвили і він зараз вже впроваджується в життя. Для просувания этого проекта, вот насколько важно, что даже администрация, органы влады взяли в него участь? Александр Иванович, я я на международном уровне. Вот, Если можно, с... я еще два момента, Может, вот, которые, по, которые я не сказал. Вы знаете, кстати, часть обучения будет проходить и в Каховке. Так запланировано у нас по проекту на базе вот колледжа, который входит в ну, структуру. Да, сказала, в Херсон... Да, Это да. очень важный момент. А я... в вот. да. а? Это принципиально тоже важно. То есть будет на базе э, национального технического, на базе Херсонского госуниверситета и в каховке будет проходить обучение. И еще очень важный момент. Что же на самом деле получают госслужащие? Это знание аппаратного устройства, знание программного обеспечения, знание баз данных, знание использования коммерческих программных продуктов. Это знание в области информационной защиты и безопасности. Это умение работы в сетях. Это умение работы с сайтами. Это умение, то есть на самом деле на выходе мы получаем все таки госслужащего с новыми компетенциями и настолько его знания и профессиональные компетенции должны расшириться, что он должен видеть перспективы того, как он может действительно помочь экономике и бизнесу в том регионе, в котором он работает. Поэтому это абсолютно конкретный вклад, потому что действительно, как мы говорили, именно знания определяет уровень жизни той или иной страны. Если сегодня США, скажем, продуцирует, скажем, 80% всех новых знаний в мире, Поэтому они и продуцируют 60% ВВП всего мира. Если страна продуцирует, скажем так, и использует только лишь технологии, эта страна находится на низком уровне. А если эта страна является чем-то сырьевым придатком, то далеко ехать не надо, можно заехать в ту же Африку и посмотреть тот уровень жизни этих людей. Это, конечно, просто аксиома. Повертающий, все да. же таки, сегодня на том уровне международного, где вы спелкуетесь, вот участь органов влады в таком проекте, насколько вы... они расширяют Вы знаете, вот я скажу, что не в последнюю очередь успех того, что Европейская комиссия отобрала, этот проект является участием именно областной администрации. Вы знаете, когда европейцы видят, что а, власть, а, власть, от которой зависит идеология развития страны, заинтересована в участии в академическом сообществе, это mm -hmm. та вот мечта, о которой я всегда говорю. Да, вы знаете, вот, я часто бываю в Европе и в Штатах. Неотъемлемо власть и образование, это как два брата-близнеца. Власть за честь принимает поучаствовать в академических программах, университеты всегда приглашает власть поучаствовать в совместной этой работе. Вот эта модель она сегодня у нас вырисовывается. И когда вот наши иностранные коллеги приезжают сюда, имеют возможность встречаться с людьми, которые а, имеют возможность а, и, и реальные рычаги управления в том числе экономикой нашей, а, вот скажем нашего региона, для них это очень важно. И вот этот, скажем, ответ. Успех этого проекта – это ответ европейцев э, тому желанию областной администрации, которую она проявила к участию в этом чисто академическом проекте. Заметьте, здесь именно связано с подготовкой, с повышением квалификации, но чего? Госслужащих. Поэтому успех этого проекта был этим определен. Хорошая Я идея, положенная части, да? на желание людей… Вот Андрей Александрович сказал и на и там Нахально его это, да, в том числе. Знаете, потому что очень важно, чтобы были вот, а, знаете, вот эти моторы, которые mm -hmm. чего-то хотели. Мне, например, обидно, что, скажем, 6 лет назад сюда приехал один посол Еврокомиссии Андрей Ванавербэк, потом приехал три года назад другой посол Еврокомиссии Нарбер Жустен. И, честно говоря, их приезды ничем не закончились. Вот а это визиты, так? Конечно, мы организовали, все сделали. Мы привезли главе обладминистрации тот, который тогда был, а потом другому привезли. Предлагались абсолютно конкретные проекты по ТАСИСу, по точечному орошению и так далее. Но ничем это не закончилось. Но это же не проблема университета, это все-таки проблема людей, которые принимают участие. Поэтому, что выживет сейчас обладминистрация, в хорошем смысле, <связано> этого слова, с этого проекта, в первую очередь, это человеческий актив, человеческий ресурс. Она будет иметь возможность 250 госслужащих поднять на более высокий уровень. Це означає, що человеческие знання профессиональные професіональні компетенції повинні окружающую среду. слід. Андрій Оксановичу, минулого разу ви розповідали про цікаві проєкти, які ви привезли інвестиційні на Херсонщину з Америки. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні просуваються вони далі? Ми маємо тісний контакт з Державним університетом штату Нью-Йорк. Знову ж таки, кампус цей знаходиться в місті Кентон. І е, зараз ми відпрацьовуємо технічні моменти, тобто е, вони вже мають інформацію по тим площам, які можна засівати там расом чи іншими культурами сою і інші, які е, знаходяться в Херсонській області. І вони розраховують зараз там в е, е, потужності цього переробного комбінату, в якому він вигляді буде. І зараз уточнюються технічні деталі. Але вже контакт є, вже ми просуваємося в цьому напрямку. Тобто ідея була підказана нам американськими колегами, і вони зараз цю ідею нам, тобто ми надали їм інформацію, вони зараз рахують, як то кажуть. Я думаю, що в вересні місяці ми в цій студії оголосимо, що договір підписано. Про те, що наші студенти будуть отримувати меморандум подвійні да, дипломи. Тобто, давайте тоді чекати. Сьогодні ми з приємною новиною, і я думаю, що в березні ми будемо теж з приємними новинами тут, в цій студії, розмовляти про як результат те, вашої про ці, спільної роботи, про ці всі так? результати. А международные стосунки, они тоже сприяют якісному навчанию про то, что вы завжди... подкреслюете, так, да, Олександр yeah. Да. что самая якість является визначальним чинником сегодня у подальшому просуванні людини на будь-якому посту. Ну, вот в добавление хочу сказать, что мы уже практически закончили все переговоры. 29-30 августа они прилетают к нам, то ли в Киев или в Одессу. И, собственно говоря, 1 сентября они планируют, делегация вот из этого университета планирует принять участие в наших празднествах в связи с Днем Знания. Mm -hmm. С этим, я считаю, великим днем вот в развитии нации. И мы перво планируем пригласить, кстати, и вас в телевидение в том числе, для того, чтобы вы посмотрели, как мы подпишем меморандум, который практически полностью согласован. Меморандум о подготовке специалистов по двойным дипломам, по украинскому диплому и по американскому. Почему я говорю двойной диплом? Все-таки потому, что американские дипломы смогут получать только студенты которые учатся на экономической теории в нашем университете, поскольку учебные планы будут жестко согласованы с этим. Я уже об этом говорил, 70%, 30% это то, что будет выдавать американский э, университет. И в этом отношении, конечно, это уникальная возможность для студентов. А с моей точки зрения, я повторюсь, но международные связи это просто возможность, которой либо пользуется, либо нет. Это возможность для преподавателей. Скажем, мне приятно еще раз подчеркнуть, что, скажем, завкафедра Тюхтенко Наталья Анатольевна, там, э, доцент э, Кира Байша, там, э, и другие преподаватели имели возможность четырехмесячной стажировки в Штатах. Это не проблема того, что мы хуже или лучше американцев. Это про, просто проблема взаимного обмена. Взять лучшее у них и использовать у себя. Это нормально. Это не говорит о том, что украинские дипломы хуже, чем американские. Абсолютно нет. е масса наших людей нашего, именно так скажем, производства, генетического производства с Украины сегодня занимает выдающиеся посты в разных странах и показывают, скажем, наша там девушка в прошлом году нашего производства, скажем, которая живет ныне в Канаде, стала лучшей красавицей там, скажем, мира. Ну что? Это абсолютно нормально. То есть наши люди такие же не хуже. Но если мы из язык образования возьмем и спроецируем здесь, если при том, что иностранный капитал будет приходить сюда и занимать топ-места, да становиться топ-менеджерами смогут наши студенты, наши люди, это замечательно. Собственно говоря, роль образования именно в том, чтобы нашим студентам создать возможности для получения такого образования, при котором они смогут занимать не места, скажем, уборщиков или, скажем, носителей бумаг из кабинета в кабинет, а места топ-менеджеров в банках, в иностранных компаниях и так далее. В этом смысл интеграции и экономик, и системы образования. И конкретных кроков на евроинтеграцию. Да, так, Андрей Александрович? Да. А я все-таки хочу продолжить эту тему и Як, це буде, як позначиться все ж таки, на державній службі той проєкт, який ми започаткували? Якщо подивитись програму розвитку Державної служби на 2005-2010 роки, я все ж таки хочу ну, своїм текстом, тобто для телеглядачів, своїм текстом сказати, що згідно цієї програми, Управлінець, державний управлінець має отримувати якісну інформацію, має вміти її систематизувати і використовувати е, е, при управлінських рішеннях. І якість управлінських рішень залежить від того, як державний службовець будь-якого рівня, самого високого рівня, може цю інформацію отримати, використати і прийняти якісне управлінське рішення. Так от в нашій області я підкреслюю область, не тільки в обласному центрі, а в області будуть такі державні службовці, які принаймні будуть знати і вміти якісно отримувати інформацію з цього потока інформаційного, якісно її використовувати, і я сподіваюся, якісно приймати приймати. Управлінські рішення, які будуть йти тільки на користь нашій області, нашій державі. Це вже будуть сучасні підходи і сучасні люди, які виконують цю роботу, так? Звичайно, я думаю, що е, в цих умовах е, ті люди, які вже не можуть або не бажають е, сприймати ці знання, використовувати їх, вони відійдуть вже на задній план. а е, Буде заміна цих людей, бо ми завжди оголошуємо конкурс на заміщення будь-яких посад. Цей конкурс, тобто ми приймаємо на державну службу тільки за конкурсом. Люди, які слідкують за газетами, ми, як правило, оголошуємо цей конкурс в газеті Надніпрянська Правда. Слідкують і вони відповідно до, до вимог конкурсних. Це відповідна відповідна освіта. Це для деяких спеціальностей треба там фах робот, строки, якісь там ну, мови, да, витримати досвід да, витримати умови, деяких так. умов. На деякі посади ми одразу приймаємо без але існує конкурс, так. але існує завжди. Конкурс так, от ті люди, які прийдуть, які прийдуть і будуть проходити конкурс, вони, якщо в них є бажання, і якщо в них є можливість знання, да, так. сили і знання, вони використають і цю можливість, і вони надалі будуть і більш обізнаними фахівцями, і зможуть при приймати управлінські рішення, які знову ж таки будуть. Виваженими будуть э, підґрунтя мати. Головне професійними да, вони будуть, э, так? На високому рівні. Так, да, Інформаційне mm -hmm. і ця інформація буде якісно використовуватися цими державними mm -hmm. службовцями. Если можно, в Ми ще об одной стороні не сказали, що важливо. Дві хвилини з момент. Интеграция не только вот скажем работы Херсонского государственного университета с обл. администрации а впервые, вот вы знаете, да, мы сделали два проекта, где мы провели интеграционную работу с Херсонским аграрным университетом. Сегодня мы впервые интегрируем нашу работу с Херсонским национальным техническим университетом. И я думаю, что вот такая возможность, которая открывается перед нашими университетами, она является тоже очень важным моментом в интеграции в такой академической интеграции совместной работе наших университетов. Я думаю, что вот такая вот системообразующая роль в том числе этого проекта, конечно, она должна проявиться и в таком академическом содру... содружестве. Я думаю, что в этом, конечно, большая заслуга и ректора нашего университета Юрия Ивановича Беляева, и ректора Херсонского национального технического университета Юрия Николаевича Бордачева. И поэтому, я думаю, есть смысл, как говорится, э, и э, поздравить всех вот, э, первых лиц с тем, что такой проект, в общем-то, доверили Херсонской области. Я думаю, что... в сможет... да, и, да, и хай успешно сможем. реализуется и дальше.